Пластиковые бутылки, металл, палки. Все то, из чего сегодня состоит береговая линия озера Кенон. Сейчас в этой машине около полутора тонн мусора. Наполнили ее буквально за один час уборки. И это уже не первый грузовик, который повез мусор с единственного городского озера на свалку. Борцы за чистоту вышли на берег Кинона в районе городского пляжа около 10 часов утра. У каждого 70-литровый мешок и стопроцентно хорошее настроение. Испортить его не смог даже снег в конце апреля. Погода она каждый день, погода. Человек такой, такое существо, ему не угодить жарко, плохо, холодно, плохо, вы сами понимаете. А если сегодня нам лень? И мы не придем, там хоть какая погода будет, правильно? Ну, вот мы встали, пришли и работаем. Готовиться к уборке начали еще с зимы. Организаторы затеи выложили информацию на одном из городских интернет-агентств. И добровольцы сразу же откликнулись. В итоге сегодня здесь около 50 человек. Это студенты, работники частных и государственных организаций, представители общественных движений и даже политических партий. В декабре этого года мы с друзьями были в Соединенных Штатах Америки и посмотрели, как там люди относятся к природе. Там люди делают это с удовольствием. Они просто выходят и убирают, и понимают, что это мое. У нас, к сожалению, вот это все чье-то непонятно чье, и пусть упирает непонятно кто. А мы считаем, что это наше, и убирать должны мы. И не мусорить тоже должны мы. Границы своего и не своего в пределах города прописаны в специальных документах. К примеру, убирать территорию возле деревянных домов жители частного сектора должны самостоятельно и желательно без напоминания контролирующих органов. Вы обедали? Вы? Нет, еще не обедали. Но я сейчас только подъеду. Да. Вы, вы выйдете да. убираться, надеюсь? А? Ну, естественно, уберемся. Хорошо, да. спасибо большое. По оценкам, уборная кампания 2012 прошла с большим успехом, чем предыдущая. Убирались четинцы по традиции весь месяц. И за время нынешних чистых четвергов вывезли на 600 кубометров больше мусора, чем в прошлом году. За апрель выполнили и большую часть работы. По городу в основном осталось лишь побелить бордюры и деревья. Я думаю, ни один четинец не сможет кинуть камушек в наш огород, что люди не выходили. Очень много видно по мешкам, очень много видно по пакетам, которые на прилегающих на приладковых и так далее. Они показывают, говорят о том, что люди делали, убирались, и даже вчера выходили на канули, понимая, что может быть, предугадывая погоду, подбелили, покрасили, и поэтому, ну, я думаю, что все-таки какая-то часть субботника удалась. И первомайскую эстафету, я думаю, мы встретим на чистых улицах. Светлана Лисичникова, Лев Нескромный, Время новостей.